Сейчас буду собирать сено. Рядом растет горькая полынь. Вот она, уже с семенами, все. И вот для профилактики раз. О, вот. Ну, еще маленько. Правда, запивать нечем. Но интересно так, это, пережевывая, проглатываю. Для профилактики. Ну как, низкая была, она еще ничего, а тут вся ветром полегла, дождь, ветер был. Вот так вот пшеница колосся полегло. В том году так же, да, Сань? Он конопли сколько? Хлеб с коноплей будет тогда. Все в конопле. И полегло все. Вот что творится. Пшеницы не было, тут все поле бы конопляное было. Оно и так уже все. Вот что творится. Был дождь, был как ветер. Все лето стояло, тяжелые полосы, что творится с полем вообще, как будто бы его колошматило. Зашелся ветер с дождем. Маленько вот стоит. И вот опять гулял. Как это, как Виктор. Вот ветки для козы, ну и Веснушка тоже жует эти ветки. Это вкусняшка для коз, для козы. Ветки кленовые. Тут этих клена этого целое полище. Это для козы. Сено так более-менее мы выбрали, потому что уже осень, считай, 24 августа. Веснушка тоже есть. И Веснушка есть, да. Вот это гостиниц для козы и Веснушки. Ну сюда клади, никуда не денется. Вот так вот. Любит животных, любит. А хотя раньше, когда приобретали, он был сильно против. Это все дело времени, потехи час, чтобы полюбить животных. Вот. Для меня тоже, вот когда мы никогда коз не держали. И вообще я как-то у нас, помню, в деревне тут коз держала одна женщина, хорошая такая женщина, воспитательница детского сада, Жарнова. Вот. И как-то, ну, просто животные смотрели, да, потихались. Так посмотришь, а у нас все коровы, бараны у кого там. Все. А коз не было в деревне. Так
потом помаленьку начали коз держать. Там 1-2 хозяина. Ну, я из интернета, мне понравилось в интернете нагляделась. Ну как молоко вкусное, понять не могу. Как может быть молоко вкусное козе? А потом смотрю животные, как они относятся к людям, как люди к животным. Там все смотрела и влюбилась в этих животных. Они мне понравились. Сейчас одна коза, ну и ладно, молоко есть. Как бы надо держать-то в радость, чтобы не напряг было. Вот. Потом, если погуляется, все нормально окатится, посмотрим, может больше будем держать, посмотрим. Пока одна будет. Пью я кофе. Собрала с утра в мешке. Мы с ним вместе с мужем набирали, но сегодня ему тяжело, косил тяжело. И собирать ему было тяжело. Отдыхает, пусть отдыхает, пока приходит нормальное состояние. Что его расстроило сильно? Ну, в напрягах копали, конечно, напряжение было. И вот эти помидоры. К осени вообще вся разодралась. Вот эта вот теплица вся. И упали там около задней двери ряд помидоров. Часть помидоров падала. Он их там подымал, привязывал. Его сильно это расстроило. И вот он втихаря от меня уже вот этот сделал навес. Я даже и не видела, как он делал железками все это самое. Все сделал. Сильно его это покосило. Это теплица. Сильно прям. Эту сторону он вообще не открывает. Он как все заделал, все тут разодрано. Вот так вот. Такой чехол. И вот как вот он повешал вот это вот все железяки, все, у него какие-то приступы начались. Начались приступы сердечные. Ну дай бог, все пройдет, все наладится. Его сейчас я это, как сказать, не утруждаю. Вот сама траву все собрала. Да. Сейчас нарежу тыквочки, огурчиков им, свеколки кормовой. Да, сейчас будет еда. Сейчас еда. Сейчас они сено пожуют. Это траву зеленую. Он доедает. Вчера без зеленой травки, но я им вчера свеклы кормовой, листья эти от капустные листья давала, тыковку, огурчики, да, ну плюс комбикорм, естественно. Комбикорм это каждый день они. Да. Пили воду, профилактику-то делали, а, гуси? Сейчас посмотрю, может быть, это воды нагрею, и надо мне 2 гусей заколоть. Гусей. Одного Валюшки, Дашки на день рождения, да, готовить. Одного Натальи, 35 лет, тоже. 2 гуся мне надо будет заколоть. На днюхе пусть готовят. Ну, они, естественно, свое. И пусть гусей там зажаривают. Да.
Погущу. Погущу. Сейчас отдохну. Воды поставлю греть. Щипать. И все такое. Тоже мне тоже давит. Тоже нитроглицерин этот. Это сложила под язык вот дня 2 назад. И сейчас вот как бы это опять что-то. Одну таблетку, и сердце болело, вторую там тоже вот после этих помидор, кстати. Ну, это, думаю, пройдет, не пройдет. Прям это, одну положила. У меня старые таблетки, это еще папины. С тех времен сохранилось нитроглицерин. Как я помню, упаковочку эту взяла, когда папка помер. И вот она у меня до сих пор болтается. Это с тех времен. И действует, помогает. С тех времен, это сколько лет прошло, когда он помер. Уже много лет прошло. Действует. Оно, как сказать, приходит как бы не рабочее, ну, это срок давности. А у меня работает. В сумочке лежит этот нитроглицерин с тех времен. Вот, ну, это я ношу. И раньше она у меня просто болталась. А сейчас вот тоже надо будет эту, как брызгалку этот под язык-то, как он там называется. Тоже надо будет взять. А скоро таблетки кончатся. Ну что, старость не радость. Стареем. Здоровье лучше не встает. Не молодеем. Хотя, фиг его знает. С виду только, как сказать, этот, как старость. Только ну, как тело стареет, а душа нет. Душа, она как бывает с 18 лет. Там, ну, как человек, короче, настроен, он всю жизнь идет примерно этим же. Что впитает себя в детстве, что впитают родители, впитают, то идет по всей жизни. Ну, маленько там, как сказать, редактируется, как сказать, душа. Но вот основная основа это с детства. Как с детства она, как это поставит, воспитание, где ты, как сказать, родился, там и пригодился. Яблонька от яблоньки недалеко падает. Это все так оно и есть. Вот так вот. Такие мои размышления. Всем приятного денька хорошего. Хорошего, доброго денька хорошего.